Я думала, зима – мой дом, но руки сушатся и трескаются. Часто моешь руки? Да, по правилам дворца. Тогда крем после каждого мытья с глицерином или с мочевиной 10%. Вот держи лосьон, который я использую. Ого, такой приятный аромат, в составе которого как раз мочевина 10%, кокосовое масло и витамин Е. Руки себя чувствуют намного лучше. За 15-20 минут до выхода на улицу. Поняла. Буду защищать свои руки так же бережно, как и свою корону.